Если на фа диез играть, то петь вообще неудобно. Вот на ре нормально. И какой кусок вообще? Куплет. Давай, батарейка садится. Поехали. Че играть-то? Моля еще раз. Да ты играй, как играл. Да то же самое Да играть. все, Андрей, давай, ничего не меняем. Да. Море, море, море сделало нас счастливыми, но мы становились сильнее. Ты приходила с приливами, обвиняя меня в измене всем лучшим лодкам в нашей холодной гавани. Не плевать, радио философии, уходя в открытое долгое плавание. Море, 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 море. Терпело море весла, громко ругаясь на пристани. Финальной ракетой в воздухе таяли наши выстрелы. Губы морской болезни тянули меня в канаты. Пыталась учиться песнями и улыбкой Фрэнка Синатры. Когда становилось хуже, начинала дико смеяться, заглушая шумы ракушек и стон параллельных раций. Море, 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 море. Тоже себе поглотила стальной ледокол, и тобой вплотную увидев, как сыграла волна рок-н-ролл, как журнале стекая пеной, обшивку срывала небрежно, оставляя кусочки судна валяться по побережью. Она все злее и злее с каждым разом, да? Нормально, она просто быстрее. О, в принципе, злее становится. У нас еще 2 минуты, можно сыграть фьюжн и пойти домой. Вот как раз 2:40. Что, записываем? Давай запишем фьюжн. А я поблюзую то. Как-то сказано так красиво.
Я прыгнул, у тебя палочка улетела. Я думал, ты сейчас... Не, мне сегодня вообще понравилось. Чем мне было? Или может это на контрасте с прошлым просто? Это вот почему.